Есть ли знатоки среди моих зрителей? Подскажите, вот цветет малина, это малина тибетская мяу-мяу. Вот сначала цветок, потом вот в такой вот вид она превращается, да, то есть как бы отцветший бутон. А потом вот в такое, то есть завязи нет. В чем вот проблема? То есть ей что-то не хватает, или наоборот избыток, или вообще что с ней делать для того, чтобы получить ягодку, потому что обещали, что она должна быть там шарик теннисный, настольный. Но, как видим, ничего у нас нет.